Уважаемые зрители, при создании нашего шоу использовались различные спецэффекты. Ни один житель Земли, а также существа из других галактик не пострадали. Thank you.
Я твой отец. Наша раса подверглась уничтожению. Ты единственный выживший. Много тысяч световых лет твой корабль бороздил просторы космического пространства в поисках нового дома. И теперь, когда ты совершил посадку на эту планету, ты должен исследовать ее и решить, подходит ли она для того, чтобы стать твоим новым домом. Совершил посадку. Нечего сказать. Я один, совсем один. Тебе говорю, Алёша, как будто гора с неба упала. Добрыня, а еще и молния в нее ударила. Да вон, вон же. Да что, сквозь дым не вижу. Да вон, смотри, с краю светится что-то. Пойдем подойдем, посмотрим. Говорил я тебе, Алёша, что опять неспокойно на земле русской. Неужто опять Анбаты напал? Или змей Горыныч за старое принялся? Ой, басурманин! Да не, не похож. Может, леший? Только хилый какой-то. Болеет, наверное. Ну нет! Не могу произвести идентификацию этих существ. Кто вы и на каком языке разговариваете? Мы богатыри земли русской и говорим на русском языке. А ты что за диво такое невиданное? А я несчастный космический путешественник. Ну почему же несчастный? Корабль мой разбит, и я один в космосе. И даже не знаю, где я, на какой планете. Ну, это просто. Раз мы тебя повстречали, то ты уже не один. И планета наша — Земля. А ты, Козин, никаких строить не собираешься? И вредитель ты нам какой. Ну нет, что вы! Моя миссия — изучать и познавать. Ну, тогда мы покажем тебе красоты всей нашей планеты. Все 7 чудес света предстанут пред тобой в ряд. И ты прогуляешься по ним, как по 7 цветам радуги. И первое чудо — красный цвет. Страна наша — Россия! Широких по полям, и тирокуют.
очень интересно. Но я могу сказать тебе, что в этом случае твой путь лежит в страну, над которой раньше всех других встает солнце и озаряет своим светом ночную тьму. Путь твой лежит в Японию. Оранжевый цвет, он рядом, где красный, как золото, яркий, как солнце, прекрасный. А солнце восходит в далекой стране, где счастье даровано мне и тебе. Нет.
хорошо, но хочешь, но мне заниматься надо. Хочешь, я себе сыграю? Давай, чудействуй! Каждую неделю во все цвета радуги. А ты где такие яркие цвета взял? Да нигде! Это мой настоящий цвет. Я инопланетянин. И раз уж вы такие ценители ярких цветов, то покажите мне свой самый любимый цвет. Да запросто!
быстрых людей, цвет первых цветов и опавшей листвы, королевской короны и далекой звезды, желтый далекой пустыни свет, дай мне дорогу красивых побед, сила и скорость, яркий полет, желтый всегда за собой ведет. Желтый самый яркий цвет, потому что это свет, светит солнце и луна, светит лампа у окна. Желтый самый главный цвет, словно солнце, первоцвет. Желтая краска сравни золотой, веселый танец танцую с тобой. Оставим дождик за спиной, с улыбкой мы возьмемся за руки. Я поделюсь с тобой мечтой. Она, мечта, легка, как облако, как теплый майский ветерок, лучами солнечными соткана, и в ней никто не одинок. И пусть она смешной покажется, давай с тобой возьмемся за руки. Для невозможного надо отважиться. Пойдешь со мной гулять по радуге?
Коломина Ирина Ивановна. Ну как же это хорошо, что я тебя повстречала. Я всю жизнь мечтала встретиться с неземным существом. И я рад. И пока мне встречи со всеми земными существами очень даже нравятся. Ой, а что это? А это та красота, которая живет в сердце каждого землянина. Наша матушка-природа, которая защищает и оберегает нас от синих высот до зеленых полей и бирюзовых морских далей. Все это она, наша защитница. На планете, густонаселенной, нашей удивительной ответы правит бал, повсюду цвет зеленый, столь необходимый человеку. Без кустов, что под ветрами гнутся, или лугового хворостоя, без листвы мир может задохнуться, и пресечься может все живое. Неспроста ведь каждую весною заново природа оживает, прирастает зеленью земною, каждая блинкой прибывает. Есть одна планета сад в этом космосе холодном, только здесь леса шумят, птиц кликает перелетных. Лишь на ней одной цветут ландыши в траве зеленой, и стрекозы только тут в речку смотрят удивленно. Береги свою планету, ведь другой похожей нету. Наши от тебя поднимают.
таких, как ты, я еще не встречала у нас за зеркалье. А я, между прочим, из космоса и изучаю чудеса этой планеты. Тогда самое главное, что ты должен знать, это то, что мы, люди, умеем мечтать. Вот у меня, например, есть своя волшебная мечтательная страна. И ты сможешь мне ее показать? То есть ты телепат? Вот это неожиданность. Ну, можно и так сказать. Все, что мы можем намечтать, можем и исполнить. Йо, я опаздываю. Время-то сколько точно поставлю. Ну куда же ты, мистер Кролик? Ну сейчас, Алики, я очень... Да чего же ты тут стоишь? А ты кто такая? Так я Алиса. Ты что, меня не узнаешь? Просто мельчульку выпила. Не узнаю. Мистер Котик, скажите, пожалуйста, а куда нам отсюда идти? Куда вы хотите попасть? Нам все, лишь бы куда-нибудь попасть. Куда-нибудь вы обязательно попадете. Нужно лишь идти достаточно долго. А что за люди здесь живут? Вот там живет шляпник Атамардовский заяц. Все равно, к кому вы пойдете, оба они в своем уме. На что, нам, безумцы? Все мы здесь безумцы. И вы, и я. Чего вы взяли, что мы не в своем уме? Конечно, не в своем. Иначе как бы вы здесь оказались? Все, хватит этой болтовни. Пойдем, я отведу вас к Мартовскому зайцу. Thank you.
какой ты наблюдательный! Но я скажу тебе больше. Наши различия проявляются не только во внешнем, но и, конечно же, во внутреннем мире. Все мы, земляне, разные, но каждый из нас идет своим, предназначенным только для него курсом. И вот там, вдали, присмотрись как следует, виден силуэт одного искателя приключений. Пойдем, познакомимся с ним поближе. Загадка, синий туман, в синей дали виден чуть караван, дальние дали, высокие выси, синее море на кончике кисти, синее небо, время ночное, время для мыслей и для покоя, ночь для надежды и для мечты, синий для всех, это цвет тишины. Thank you.
Все? Еще раз и одновременно? Да, чтобы идентифицировать и зафиксировать всю самую ценную информацию о планете Земля. Ну, мне есть чем тебя удивить. Ведь каждый землянин знает, что после любого ненастья и страшного дождя всегда на небе появляется самая очаровательная радуга. As the snowflakes cover my fallen brothers, I will say this last goodbye. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never light has shone, by silver streams that run down to the sea, under cloud, beneath the stars, over snow on winter's morn, I turn at last to paths that lead home. And oh, where the road then takes me, I cannot tell. We came all this way, but now comes the day to bid you farewell. Many places I have been, many sorrows I have seen, but I don't regret, nor will I forget all who took that road. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never light has shone, by silver streams
then run down to the sea. To these memories I will hold, with your blessing I will go, to turn at last to paths that lead home. Came all this way, but now comes the day to bid you farewell. I bid you all a very fond farewell. Друг, мой дорогой друг, а хочешь ли ты по-настоящему познакомиться со всеми настоящими героями сегодняшнего вечера? Да, думаю, теперь я точно готов. Тогда, дорогие друзья, вы к этому готовы? Тогда под ваши бурные аплодисменты я приглашаю на нашу сцену конкурсантов, участников городского «Мисс и мистер Конда Пока 2015! Аплодируем ярче! Валиков Михаил, ваши аплодисменты! Элина Андронова! Егор Бардаков! Ольга Черняева! Сейчас настало самое время наградить каждого по заслугам. И с большой радостью я объявляю церемонию